как накрыли поляны и будет про акцию «Разом Недавно собирались активисты фан-сектора, и было принято решение помочь ребятам из Черкас, которые, ни для кого не секрет, сейчас защищают Украину в составе батальона, добровольческого батальона «Азов». Акция очень символическая. Мы собираем средства на самое необходимое для ребят. Список необходимого, в принципе, стандартный для всех добровольческих батальонов – это и амуниция, и средства связи. Я не знаю, что именно нужно будет ребятам. Они, они потом определятся. Все, все зависит от суммы, которую даст собрать. Для того, чтобы как-то стимулировать пожертвования. Мы придумали именно эту акцию. Будет э, взамен на пожертвование в дар. Э, мы будем дарить вот, э, символические наклейки, сами разработали их дизайн. Ну и за более крупные пожертвования это будут магниты. А вот. куда -то куда -то, куда -то... Мы решили сначала провести ее в рамках Кубка Винета, который будет проходить в Черкасах с 11 по 13 число в Дворце спорта Будивельник. Будет проведено три матча с командами Суперлиги. Наши черкасские мавпы сыграют с тремя командами. И на каждой из этих игр будут стоять девушки, которые будут собирать пожертвования и в обмен на пожертвования дарить наши символические подарки наклейки либо либо магниты если эта акция э, будет популярна и востребована то скорее всего что она выйдет за рамкой купки и продолжится уже э, во время ну, после старта регулярного сезона э, суперлиги актив нашего фан-сектора. Дело в том, что один из наших ребят, который раньше стоял с нами на фан-секторе, Олег Петренко, он сейчас служит в батальоне АЗОВ, и изначально мы собрались, чтобы помочь ему. Но, естественно, сейчас такое время, что помощи помощи нуждается не один солдат, а их очень много. Поэтому решили эту акцию сделать более масштабной, чтобы собрать больше средств, в которых так нуждаются наши солдаты. Акция доходы, три а, Как я уже сказал, мы стартуем в рамках Кубка Винета. А если она получит популярность и будет востребована, она распространится уже на регулярный сезон Суперлиги. Он имеет товарищеский характер и он всегда был бесплатным, то есть ход свободный. А люди будут видеть девушку, которая будет собирать эти пожертвования и раздавать наклейки либо магниты. Вот так я непосредственно в дворе спорта, то же самое все увидят. А сколько планует это забрать? Это благотворительная акция. А, три команды, это Гаверла, это Николаев, Паразот. В общем, есть это все на, и афишах Кубка Винетта, и мы сделали аш, афиши, которые... Это магниты. А сколько их Четыре вида. Ага. Они стилизированы под, скажем так, под логотип нашего клуба. Наклейки и магниты. Наклейки да. и магниты, 4. да. Ну, вот самое популярное это... Ага так, мы его назвали «Голова Путина». Это да, вот, логотип на... Играет наша команда, до этого будет играть две другие. Единственное, А сколько вы их? Тираж магнитов 100 штук, а наклеек сделали 3000 в надежде, что эта акция Каких конкретных целей и планов не ставим по тому вот. да скажешь когда все